Saturday we're reading from Srimad Bhagavatam, 9th Canto, Chapter 19, text number 15. Сегодня мы читаем Шримад Бхагаватам, 9-ю песнь, 19-ю главу, текст 15. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Yada yada na na kurute kurute bhavam bhavam sarvabhuteshu sarvabhuteshu amangalam amangalam sama samadriste drishte tada tada humsa Umsa sarva sarva sukhya sukha maya maya disha disha yadana kurute bhavam yadana kurute bhavam sarvabhuteshva mangalam sarvabhuteshva mangalam samadrishtestada umsa samadrishtestada umsa sarva sukha maya disha sarva sukha maya Yadana kurute bhavam Yadana kurute bhavam Sarvabhuteshva mangalam Sarvabhuteshva mangalam Samadrishtestada pumsa Samadrishtestada pumsa Sarvasukamaya disha Sarvasukamaya disha Yadana kurute bhavam Yadana kurute bhavam Sarvabhuteshva mangalam Sarvabhuteshva mangalam Samadrishtestada pumsa Samadrishtestada pumsa Sarvasukamaya disha Yada. When? Когда? На. Not. Не. Курюте. Does. Питает. Бавам. A different attitude of attachment or envy. Привязанность или ненависть. Sarvabhuteshu to all living entities. Ко всем живущим. Amangalam inauspicious. Недобрую. Samadishte because of being equipoised. Благодаря уравновешенности. Tada at that time. Тогда Pumsa of the person человека Sarva all все Sukamaya in a happy condition полны счастья Disha directions стороны света Translation and purport by His Divine Grace Srila Prabhupada. Перевод и комментарии в божественной милости Шрилы Прабхупады. When a man is non-envious and does not desire ill fortune for anyone, he is equipoised. For such a person, all directions appear happy. Purport. Prabhupada Sarasvati said, Vishvam Purna Sukhayate. When one becomes Krishna conscious by the mercy of Lord Chaitanya, for him the entire world appears happy, and he has nothing for which to hanker. On the Brahma-Bhuta stage, or the platform of spiritual realization, there is no lamentation and no material hankering, na sochati na kankshati. As long as one lives in the material world, actions and reactions will continue. But when one is unaffected by such material actions and reactions, he is to be considered free from the danger of being victimized by material desires. The symptoms of those who were satiated with lusty desires are described in this verse.
as explained by Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur, when one is not envious even of his enemy, does not expect honor from anyone, but instead desires all well-being even for his enemy, he is understood to be a Paramahamsa, one who has fully subdued the lusty desires for sense gratification. Перевод и комментарии Шрилы Прабхупады. Перевод. Тот, кто независтлив и никому не желает зла, достигнет уравновешенности. Достиг уравновешенности. Для него весь мир наполнен счастьем. Комментарий. Прабхудхананда Сарасвати говорил: «Вишвам пурнам сукхаяте». Тому, кто по милости Господа Чайтаньи обрел сознание Кришны, кажется, что весь мир наполнен счастьем. Такому человеку не к чему больше стремиться. На ступени Брахма-Бхуты, то есть ступени познания Духа, нет ни скорби, ни материальных желаний, на шочати, на кангшати. До тех пор, пока человек живет в этом мире, он вынужден будет совершать какие-то поступки и испытывать на себе их последствия. Но если эти материальные поступки и их последствия не влияют на его ум, такой человек никогда не пойдет жертвой материальных желаний. В этом стихе описаны признаки человека, присытившегося плотскими желаниями. По словам Шрилы Вишванатхи Чакраварти Такура, тот, кто не требует к себе никакого почтения, никому не питает злобы, даже к своим врагам, и более того, желает им добра, именуется Парамахамсой, человеком, полностью избавившимся от стремления к чувственным удовольствиям. Shri Guru Shri Jata Padakamalam Shri Guru Vaishnavam Cha Shri Rupam Sa Jata Sahagana Ragana Tanvitam Tam Sajivam Sadaitam Savajutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Deva Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvitamscha Namaom Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Shimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Sarasvate Deve Gaudavani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschacha Nishantarine Mukam Karoti Vachalam Pangum Namyagate Girim Yat Kripatamaham Vande Shri Guru Dinataranam. I'm very happy today to be back with all the Russian devotees. Очень рад быть снова вместе со всеми вайшнавами. It's the first time I've come to Russia in a dhoti without problems. First time I've come to this is like being in Russia. Это здесь я испытываю, как будто бы снова я здесь, снова в России. First time I tried to go into Russia, I was wearing a dhoti, and they wouldn't let me in the country. Первый раз, когда я пытался приехать в Россию, мне не позволили въехать. Yeah, I easily entered Russia in a dhoti, so it's nice.
That I easily entered into a virtual Russia, so it's very nice. Но сейчас это так легко сделать, поскольку это как бы виртуальная Россия, находясь вместе с русскими преданными. This is a very important verse. Это очень важный стих. For helping us to understand what we should become. Которая помогает нам понять, кем мы в конце концов должны стать. See, at the present moment we are infected with a disease called envy. На данный момент мы заражены болезнью, которая называется зависть. Because of this envy disease, we're caught up in the cycle of birth and death. И благодаря этой болезни мы находимся в повторяющемся рождении и смерти. So we have to learn how to become the non-envious well-wishers of all living entities. Поэтому нам просто обязательно необходимо научиться тому, как стать независимыми благожелателями всех живых существ. Even my so-called enemy. Даже моего так называемого врага. The pure devotee is a well-wisher of everyone. Чистый преданный является благожелателем всех и каждого. So how do we develop that mentality? И вот как же нам развивать это настроение? One way is to see that Krishna is acting perfectly in every situation. В первую очередь научиться видеть, что Кришна в каждой ситуации устраивает ситуацию и поступает совершенным образом. Krishna is my unlimited well-wisher. Кришна является моим безграничным благожелателем. Every situation I find myself in, and every minute, it is all the special mercy and blessings of Krishna. В любой ситуации, в которой я себя обнаруживаю, в любой момент времени, это проявление особой милости по отношению ко мне, Кришна. I really have nothing to be afraid of. По сути дела, мне нечего даже бояться. Krishna is my well-wisher. Кришна является моим благожелателем. He is my protector. Моим защитником. In every situation, I'm under His merciful. И в каждом положении я всегда нахожусь под его милостивой защитой. So one feels that connection with Krishna, и когда человек таким образом чувствует присутствие Кришны, tries to act as a representative of Krishna, и в таком сознании пытается действовать как представитель Кришны, then one can manifest that same well-wishing mentality upon everyone. То тогда человек может по-настоящему проявлять вот это настроение благожелания по отношению ко всем и каждому. So it's really not difficult. По сути дела, это не так-то сложно. It's simply a matter of understanding what is the consciousness that you need to have. Это вопрос просто того, чтобы понять, какое сознание нам нужно развить. And then doing it, that's all. И просто поступать таким образом, вот и все. When the mind does something different, you just say, "Okay, mind, get back on the track." И если вдруг ум хочет делать что-то отличное от этого, мы его возвращаем назад. Yato yato nischalati manas chanchalamastaram tatastato nayam yatat atmanyeva visham nayev. From whatever and wherever the mind wanders. Куда бы ни убегал беспокойный ум. Due to its flickering and unsteady nature, благодаря своему непостоянному и беспокойной природе, one must certainly withdraw it and bring it back under the control of the self. Человеку постоянно нужно возвращать его назад под контроль себя. So we are meant to be the non-envious well-wishers of all. Так вот, мы должны стать независимыми благожелателями всех и каждого. That is our pure original state of consciousness. Вот таково наше изначальное чистое состояние сознания. Anything else is a pollution. Все помимо этого является лишь осквернением. It's a covering of the actual self. It's not the real self. Это является покрытием истинного я, не настоящее я. So when you understand this principle, так что необходимо понять этот принцип. And you exercise mental discipline. All situations. И необходимо практиковать, культивировать вот эту дисциплину ума во всех положениях. Then you can actually manifest that in all of your dealings. И тогда во всех взаимоотношениях можно такие качества проявлять. Srila Prabhupada was the perfect master in this art. Шрила Прабхупада в этом смысле был совершенным повелителем этого искусства. He wrote those letters to us. I got many letters from Prabhupada.
Шрила Прабхупада писал нам письма, и в частности, я много писем от него получил. Он всегда и всем подписывал свои письма «Ваш вечный доброжелатель». So that is an actual Vaishnava. Вот таков настоящий Вайшнав. One who is wishing well to all living entities in every situation. Который желает лишь добра всем живым существам во всех ситуациях. He doesn't even have the slightest tinge of ill will towards anyone. Он даже не обладает мельчайшим тенью зла по отношению к другим. Right now we're polluted with ill will. На данный момент мы осквернены вот этим злыми умыслами. But you realize it's not really you. Но необходимо осознать, что это не есть мы сами. Это является покрытием, это болезнь. Это зараза. И необходимо принимать лекарства, чтобы от этого избавиться. И для того, чтобы избавиться от этой болезни, называемой зависть, и зависть есть очень могущественная... Super-powerful medicine. Очень могущественное, сверхмогущественное лекарство. И его необходимо принимать регулярно. Каждый день. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. That chanting will turn you into the well-wisher of all living entities. Вот это воспевание превратит вас в благожелателя, настоящего благожелателя всех живых существ. If you chant enough with enough sincerity, если мы будем воспевать с достаточной искренностью, with enough determination, и достаточной решимостью, и достаточным вдохновением, энтузиазмом, you can become the well-wisher of all living entities. То это вполне выполнимо стать доброжелателем всех живых существ. You can become empowered, actually. Не более того, можно сказать, стать уполномоченным. Srila Prabhupada writes in one purport, what is the result of pure chanting? Srila Prabhupada в одном из комментариев пишет, объясняет результат чистого воспевания. It's an amazing, amazing statement by Srila Prabhupada. Это очень удивительное, поразительное утверждение Шрилы Прабхупады. He says, if a devotee of the Lord, он говорит, если преданный Господа, can chant the holy name without any offense, воспевает святое имя Господа без оскорблений, he becomes Jagat Guru. Он становится Jagat Guru. And under his influence, the whole world becomes Krishna conscious. И благодаря его влиянию весь мир становится сознающим Кришну. So kindly remember that every time you chant your rounds. Так что помните об этом всякий раз, когда вы садитесь повторять свои круги. You can pull off a global spiritual revolution right there on your bead bag. Прямо держа в руках свои четки в мешочке, можно развернуть целую вселенскую революцию. If even one of us, если хотя бы один из нас, whether it's a man, a woman, мужчина или женщина, грехаста, саньяси, a child, if even one of us can chant the holy name with absolute purity, that one devotee will inspire the whole world to become Krishna conscious. Если хотя бы один человек из нас будет воспевать святое имя с полной чистотой, то этот один человек полностью может освободить весь мир и наводнить сознанием Кришны. So this cultivating this non-envious mood is very, very auspicious. Так что культивировать вот это настроение отсутствия зависти очень благоприятно и важно. Another benefit of this non-envious mood is described in the verse. И другое благо отсутствия вот этой зависти описано в самом стихе. Samadrishte, he's equipoised. Samadrishte, он уравновешен. He's equal to everything. Он это делает таким образом. Sickness and health. Sickness and health. То есть он болеет, находясь в аду. Poverty and wealth. Он беден или богат. Youth and old age. В юности или в старости. Fame and infamy. Он знаменит или обесчестен. He experiences everything as the same. Он в любой ситуации воспринимает любую ситуацию одинаково. How to do that? И как же это получается? It's very easy. Это очень легко.
You see, everything is a special blessing of Krishna. Необходимо просто воспринимать все как особое благословение Кришны. So how to see it like that? А как же научиться таким образом это видеть? Well, does Krishna love you? А Кришна нас любит? Of course he loves you. Конечно, он любит нас. You're his very, very dear child. О, каждый из нас является его очень дорогим ребенком. He is everything that's coming to you is his unlimited loving blessing. И все, что к нам приходит от него, является проявлением его особой сильной благословения. And every minute he's bestowing unlimited loving kindness upon you. И каждую минуту он проливает безграничную особенную милость по отношению к нам. You have to see the loving hand of Krishna blessing you at every minute. Необходимо просто научиться видеть любящую руку, которая протягивает и благословляет нас каждую минуту. Whether it's happiness and distress. В счастье мы или в горе. Whatever it may be, it's all Krishna's blessing. Что бы там ни происходило с нами, все абсолютно это является благословением Кришны. And what is that blessing? И в чем оно заключается, that благословение? That blessing is to get you back into his association as soon as possible. Суть этого благословения – это привести каждого из нас в общение с ним как можно быстрее. So if you have this vision of seeing the loving hand of Krishna at every minute. И если мы будем обладать вот этим видением, чтобы видеть любящую руку Кришны в каждое мгновение, then you can feel how you're always being blessed with pure spiritual bliss at every minute. И тогда мы всегда будем воспринимать, испытывать, когда каждое мгновение мы одариваемся благословением со стороны Господа. Nothing will ever bring you down ever again. И никогда ничто не сможет нас стянуть вниз. If you're being praise, you take that as encouragement. Если мы молимся, то всегда будет приходить вдохновение. If you're being chastised, you take that as a good lesson. А если нас вдруг ругают, то мы будем воспринимать это как просто хороший урок. Для чистого преданного его прославляют или ругают, для него это все то же самое, милость. Когда неофита прославляют, он сразу начинает быть счастливым, гордиться. А когда его ругают, то так он воспринимает это. Вот именно так. That's our neophyte mentality, is it? Вот такое умонастроение неофита. So kick out the neophyte mentality. Так что нужно вышвырнуть вот это умонастроение неофита. I can tell you right now, прямо сейчас могу вам сказать. Every one of you was actually a Paramahamsa. Каждый из вас когда-то был Парамахамсой. Так что нужно просто вернуться в свое изначальное положение. Вот и все. Know who you are and be who you are. Просто знайте, кто вы, и станьте тем, кто вы на самом деле есть. This is a Paramahamsa movement. Это движение Парамахамс. You're either awakening your Paramahamsa consciousness, or it's already awakened. It's one of the two. И нам всего лишь нужно пробудить вот это сознание, которое у нас есть. Krishna consciousness means Paramahamsa. Сознание Кришны подразумевает сознание Парамахамса. To be Krishna conscious means every thought, every word, every deed in every situation must be for the pleasure of my Guru Maharaj and Krishna. И сознание Кришны подразумевает, что каждое слово, каждый поступок, все абсолютно предназначено для удовлетворения Гуру Махараджа и Кришны. So it takes time. Так что это занимает время. I've been initiated now for 48 years. Где-то 48 лет назад я получил инициацию. I joined in 1971. Присоединился в 71 году. So I'm still working on it. Так что я продолжаю еще в процессе. Бью свой ум. But the thing is, it gets easier as you go along the path. Но могу вам сказать, что чем дальше, тем легче становится. If you will chant your rounds every day and follow the regulated principles. Если вы каждый день будете повторять свои круги, следовать. It gets easier and easier and more ecstatic with every passing day, actually. Исследовать регулирующим принципам, но с каждым днем становится все легче и легче и более экстатично. So my dear Prabhus and Mataji. Так что, дорогие Прабху и Матаджи. Please don't cheat yourself. Не обманывайте себя самих. Be the Paramahamsa who you really are. Станьте теми Парамахамсами, кем вы на самом деле являетесь. И когда ум находится под контролем, принимая полное прибежище Кришны.
Святого имени. Make a spiritual revolution тогда, on this planet. Тогда вы сможете сотворить духовную революцию. The more you revolutionize your heart, the more you're empowered to revolutionize the whole world. А чем больше вы проведете революцию в своем собственном сердце, тем wants us to make the whole world Krishna conscious. Тем лучше вы сделаете революцию во всем мире. Парамахамса способны... There's only one way we can do that. I'm not finishing the sentence. Wants us to make... I'm not finishing the sentence. I need to finish the sentence. И тогда мы сможем совершить революцию во всем мире. The only way we can do that is we have to become paramahamsas. Единственное, как мы можем это сделать, это стать парамахамсой. If we remain neophytes, the world will not become Krishna conscious. А если мы будем продолжать оставаться неофитами, то весь мир станет неофитами. But if we become paramahamsas, we manifest our true paramahamsa consciousness. The whole we can make the whole world Krishna conscious. И если мы на самом деле станем настоящими истинными парамахамсами, мы сможем легко сделать весь мир сознающим Кришну. In the Kremlin, they'll be having kirtan. В Кремле проводили киртан. In the White House in Washington, Hare Krishna kirtan. Также в Белом доме в Вашингтоне Hare Krishna kirtan. In every town and every village, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So now I can ask, are there any questions? И сейчас я могу спросить, есть ли какие-то оставшиеся вопросы? Best way to develop it? How do you cultivate it? Okay. Какой лучший способ развить вот это сознание Парамахамса? Well, you take shelter of the bona fide spiritual master. Примите прибежище истинного духовного учителя. You get initiated. Получите инициацию. And you take his orders, your very life and soul. И примите его наставление как ваше сердце и душу. Every minute, I must every thought. И каждую минуту, каждую мыслью, every word, каждым словом, every deed, каждым поступком, 24 hours a day must be completely, totally pleasing to my spiritual master. Все 24 часа в сутки я должен посвящать для того, чтобы удовлетворить духовного учителя. That's the key. Вот you это do ключ. That, you'll become very advanced very quickly. Если мы будем так поступать, то мы очень быстро будем продвигаться. Next. Следующий. Гурудас. Как различить быть уравновешенным или быть просто безразличным? Indifferent means you don't give a damn. То есть безразличное, это значит, мне это не трогает, не касается. A devotee is not indifferent. Преданные по своей природе не являются такими безразличными. Живое существо в своем сердце просто рыдает, видя, как другие живые существа охвачены в рамках майи. The pure Vaishnava is an ocean of mercy. Чистый вайшнав является океаном милости. In fact, he is so compassionate upon the fallen souls that he is willing to take birth after birth after birth to deliver them. На самом деле он настолько сострадателен к падшим обусловленным душам, что он готов рождаться снова, снова и снова только ради того, чтобы помочь всем выбраться из материального мира. Его разрывает сердце, видя страдания других живых существ. Understand? Понимаете? Yeah. Next. Следующий. Скажите, пожалуйста, когда умирают, ум реагирует как неофит, да? Разум понимает, что надо любить всех, принимать, а ум все равно в первую очередь там расстраивается. Что делать? Mm-hmm. So what to do when we see how our mind behaves in the wrong way, whereas with our intelligence we understand how we should behave properly. So how to, what to do about it? When the mind is misbehaving? Yeah. Bajahure mana Srinanda nandana Abhaya chadadada vindare. My dear mind. Мой дорогой ум. Please just engage yourself in the devotional service of the divine son of Nanda Maharaj. Пожалуйста, вовлеки себя в преданное служение божественному сыну Нанда Махараджа. That's the sweet, soft approach. Это очень быстрый и мягкий подход. As the other approach, beat the mind with shoes. Bam, bam, bam. А есть другой более жесткий подход к уму – это бить его тапком.
You do whatever works. Так что, что вам подходит, то и выбирайте. Or if you can't do it yourself, then find somebody who can help you. А если сами не сможете, так осторожничать будете. A senior devotee, a peer. Найдите кого-то, кто сможет для вас это сделать. Who can chastise you and help you get on the track. Который поможет вам. Why are you such a stupid nonsense? Отчитывая вас. Somebody who can chastise you and help you get sober again. Отчитает вас и поможет вам вернуться снова в правильное сознание. Yes. Да. Кришна Бхагаваджа положил всем живым существа, но иногда появляются конфликты между два оба преданными. Как понимать это? So, Krishna is equally disposed to all the living entities, but we see that different living entities may have differences in opinion or sometimes even conflicts with each other. So how can we see that Krishna is actually equal to everyone. What is he saying? So living entities are in different conditions. Yeah. So when we see that there is a conflict, one thing somewhere different, another thing in a different way, so how can that be saying that Krishna is equal to everyone? And there's conflicts? Yeah, there are no conflicts. For example, we don't understand each other, one another. And we fight. One has a different opinion, one has a different opinion. Yeah. So how Krishna is equal to everybody? Krishna is the, doesn't matter what the, what side of an argument you be on, Krishna is your well-wisher, that's a fact. Неважно, с какой стороны такого спора мы находимся, все равно Кришна все равно остается нашим благожелателем, это факт. I mean, Krishna is even the well-wisher of the atheists. Кришна даже является благожелателем атеистов. Maybe two devotees have an argument over some issue, but Krishna is the well-wisher of both of them. Допустим, двое преданных могут разделяться во мнениях, но Кришна благожелатель и того, и другого. If we're having conflicts, that means we're forgetting Krishna. That's all. А если у нас есть конфликты, это по сути дела означает, что мы забываем Кришну, вот и все. Conflict is a forgetting Krishna. That's what it's from. Конфликт изначально исходит из того, что мы забываем Кришну. So Krishna gives forgetfulness also if one wants it. Кришна также дарует забывчивость, если человек это хочет. And Gita says, I am the source of remembrance, knowledge and forgetfulness. Бхагавад-гите он говорит, я являюсь источником знания, памяти и забвения. If you want to forget Krishna, he'll give you the facility to forget him. И если мы хотим забыть Кришну, Кришна все устроит так, чтобы мы его забыли. You can get caught up in some conflict and completely forget Krishna, you see. Because you wanted to forget him, he's facilitated you. Если мы хотим, чтобы, как сказать, стать частью какого-то конфликта и тем самым забыть Кришну, то Кришна поможет в этом. So therefore we have to be intelligent enough to realize that winning an argument is not very important. Поэтому мы должны быть достаточно разумны, чтобы понимать, что выиграть спор – это не самое важное. The desire to win arguments means I'm still thinking that I'm God. Вот это сильное желание выиграть спор – это, по сути дела, означает, что мы до сих пор считаем, что мы Бог. Who are you to disagree with me? Don't you know I'm always right? Ты вообще кто такой, чтобы со мной не соглашаться? Ты не знаешь, что я всегда прав? I'm thinking I'm God, is it? И вот в таком положении мы находимся. So так что нужно стать смиренным слугой Бога. Всегда стараться удовлетворить Бога. No. И тогда можно создать мир, в котором нет конфликтов. Если я пытаюсь искренне удовлетворить Кришну, и вы хотите искренне удовлетворить Кришну, то между нами не будет конфликта. Just like in a pond. Like? A small body of water called a pond. I know. Например, в озере. If I throw my rock in the pond, если я брошу свой камень в озеро, and you throw your rock in the pond, а вы бросите свой камень в озеро, they will both create a series of waves or ripples coming out from where they went into the water. И каждый создаст расходящиеся круги. So those ripples will eventually clash with each other. И вот эти волны будут сталкиваться друг с другом. But if I throw my rock
Если я брошу свой камень, and you throw your rock, и вы бросите свой into the same place, в ту же самую точку, and there's no conflict, it makes even a bigger, nicer wave. То конфликта не будет, и, по сути дела, волны станут более красивые, более возвышенные. So if we have conflicts within ISKCON, если внутри ИСККОНа у нас есть конфликты, it's simply because we're not putting Krishna in the center. Это означает, что просто мы Кришну в центр не ставим. Because we are neophytes. Потому что мы неофиты. We actually put Krishna in the center, а если мы поставим Кришну в центр, truly put Krishna in the center and there's no conflicts, по-настоящему поставим Кришну в центр, то конфликтов не будет. Бхактарам джагатапасам сарвалока махишварам сужридам сарвабхутанам гьятвамам шамсамриджтати. One who knows me is the supreme enjoyer. Что, зная, что Кришна является высшим наслаждающимся, the supreme owner, высшим тому, кто все принадлежит, and the best friend of all living entities, и лучшим другом всех живых существ, enjoy his unlimited peace with every minute. Такой человек каждое мгновение наслаждается безграничным миром. So these conflicts we have are simply because we're forgetting who is Krishna. И вот эти конфликты, которые мы сталкиваемся, это означает, что мы просто забываем Кришну. I'm thinking I'm the center. А мы ставим себя в центр. And you're thinking you're the center. А конфликтная сторона думает, что вы в центре. And we're gonna fight. И вот так мы сражаемся. When I acknowledge Krishna as the center, а когда я ставлю Кришну в центр, you acknowledge Krishna as the center, и вы ставите Кришну в центр, no fight, то ругани не будет. Next. Следующий. This is the last question. Последний вопрос. Скажите, вы сказали, что что бы с нами ни случалось, это милость Кришны. Как научиться видеть, что это милость Кришны, даже в конфликте? So you described how whatever happens to us, we should learn to see it, how it is a special mercy of Krishna. So how to practically develop such an ability to see everything as Krishna's mercy. Well, one trick is you can pray to Krishna to help you to do that. Первый момент, как мы можем это сделать, это молить Кришну, чтобы он помог нам развить такое сознание. Krishna wants you to develop that vision. Кришна сам хочет, чтобы такое видение развили. Your spiritual master wants you to develop that vision. И духовный учитель также хочет, чтобы такое сознание развили. So you can just pray for him. Поэтому просто нужно молиться об этом. Krishna, please bless me. I can develop the vision of seeing everything as your mercy. Кришна, пожалуйста, благослови меня, чтобы я развил в себе такое видение, видеть все как твою милость. И для этого даже есть особенная мантра. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. If you keep begging for it and begging for it and begging for it, Krishna, please give me pure bhakti. Please give me pure bhakti. Please give me pure bhakti. Если мы будем просто молить, молить и молить, Кришна, пожалуйста, дай мне чистой бхакти, дай чистой бхакти, дай чистой бхакти. You should always be begging for that pure vision, that pure bhakti within your heart. Krishna, please give me pure bhakti. Please, Krishna, give me pure bhakti. Вот так вот, умоляя Кришну, пожалуйста, даруй мне чистой бхакти. If you always keep that going on constantly, и вот это постоянно будет у нас в сознании звучать, you will get it. Вы точно это получите. You know what Prabhupada told me in one letter? Знаете, что Шилпада написал мне в одном письме? He ordered me. Он дал мне наставление. He said, "Now you just become qualified to see Krishna face to face." И сейчас стань квалифицированным достаточно, чтобы видеть лицом к лицу Кришну. So Prabhupada wants us to become paramahamsas. Прабхупада хотел, хочет, чтобы мы все стали paramahamsas. Стали парамахамсами, чтобы видели Кришну в каждое мгновение. And the way to get it is to beg for it. И способ, как это обрести, это work for it. Молиться ради with этого. Determination, с решимостью, enthusiasm, энтузиазмом and patience. И проявляя терпение. That's it. Вот и все. Ачилабай. Oh, that was Lithuanian, I'm sorry. For the Lithuanians. What's thank you? Спасибо. Спасибо. Okay, Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna.